Прилетела весточка о Татьяне Тарасовой, гудит вся страна. Недавно у Татьяны Анатольевны возникли серьезные проблемы со здоровьем, из-за чего она была вынуждена обратиться к медикам. Несколько дней тренер провела в клинике. И вот буквально недавно стало известно, что Тарасова уже дома. 74-летняя Татьяна Анатольевна жаловалась на плохое самочувствие и боли в груди. В связи с этим родные тренера приняли решение о ее госпитализации. Коллеги Тарасовой переживали за нее и публично желали скорейшего восстановления. Вся страна видит, что она на каталке, она очень плохо себя чувствовала в последнее время. Я разговаривала с ней в воскресенье, она сказала, что у нее очень болела голова, делилась Наталья Бестемьянова. Из-за проблем со здоровьем Татьяна Анатольевна пропустила съемки финального выпуска «Ледникового периода», где она занимает кресло жюри. Наставник проекта Илья Авербух не мог сдержать слез, говоря о тренере. «Ледниковый период — это то, что позволяет», делиться он едва не плача. «Сейчас наша сила очень нужна Татьяне Анатольевне. Предлагаю громкими аплодисментами поддержать ее». Сама Татьяна Тарасова благодарила публику за поддержку и уверяла, что с ней все хорошо. И вот заслуженный тренер СССР по фигурному катанию Татьяна Тарасова обратилась к российским олимпийцам перед стартом игр 2022 года в Пекине. «Всем удачи, всем здоровья, болеем за наших, сборная России вперед», написала Тарасова в своем инстаграм. Заслуженный тренер Татьяна Тарасова назвала правильным решение выставить на короткую программу Олимпиады в фигурном катании первые номера сборной. Выбор лидеров сборной России по фигурному катанию на короткую программу командного турнира был правильным решением, заявила тренер Татьяна Тарасова, слова которой приводит один известный спортивный портал. В короткой программе командного турнира сборную России представят все наши первые номера. Считаю, что это очень правильное решение. Состав на произвольную программу будет определяться внутри команды после короткой программы. Могут ли спортсмены устать после командных соревнований? Это спорт, нужно быть готовым к испытаниям, сказала Тарасова. Ранее стало известно, что в короткой программе выступят Марк Кондратюк, Камила Валиева, спортивная пара Анастасия Мишина, Александр Галямов, а также танцоры Виктория Синицына и Никита Коцалапов. Командные соревнования фигуристов пройдут 4, 6 и 7 февраля. Всего в соревнованиях примут участие 10 стран. На Олимпиаде в Пхенчхане российские фигуристы стали вторыми в командном турнире. Первое место выиграли канадцы, третьими стали американцы.